В ефірі «Астроновини». на базі Червонозаводського хлібозаводу за пропозицією організаторів та підтримки керівництва діє громадська акція Укропська кухня, де працює волонтерський жіночий батальйон. Колектив налічує понад 50 осіб. Виготовляють вони сухі страви для наших воїнів, що несуть службу в зоні. Ато в асортименті сухий борщик у домашній, чай козацький. Страви наповнені особливими інгредієнтами, безмежною любов'ю та душевним теплом робітниць. Нещодавно на виробництво завітали представники збройних сил України та ознайомились з технологічним процесом виготовлення продукції. В ході спілкування було отримано найціннішу похвалу за цю нелегку працю, почувши від військових позитивний відгук. Про те, що страви смачні, зручні у використанні та зберіганні. Члени батальйону передали представниками свою продукцію в зону. Ато організатори цього волонтерського руху дуже вдячні всім небайдужим за активну позицію, величезну підтримку та допомогу. Далі в нашому відеоматеріалі. Дякуємо вам за те, що захищає. захищаючи ризикуєте життя, ми молимось за вас і зранку до ночі. Діться з війни, живе на веселочки. Чим можемо, допоможемо важку годину. Хай Ангел зберігає вас кожну секунду, кожної хвилини. Ворожа куля хай вас оминає, хай Бог вас від піде оберігає. Хай діжиться з війни вас кожна мати, а також дітки, і дружина, і дівчина кохана. І знайте, тут вас ждуть і молять Бога, щоб всі ви повернулися до рідного коронаві. Низьмо вам і за те, що ви нас захищає. Це перший раз. тільки живі. У нас буває таке, що ми ну, віртують, співаємо. буває таке, що просто да, а бувають, які моляться, буває, приходять другий то, раз, то да. другий раз без настрою тишина така, що їх 30 чоловік, а їх можна, співаємо, на місячна зоря, на ясна.

привлечение И, и до да, вас, и Продукты питания Да, это и продукты питания, и одежда. И в первые месяцы, когда мы были там, что вот реально людей приезжают, у нас не было, например, Министерства обороны, не было там такого количества бронежилетов, касса. Сами помните, когда села там скидывались, там отправляли людей, там покупали бронежилеты, каски, э, тепловизоры, дорогое оборудование, которое, скажем так, нету у нас, государство оно не, либо оно производит, но нету денег закупить, но люди все равно, как говорится, с миру по нитке скидываются, покупают. Почему? Потому что все прекрасно знают, что оно все очень сильно необходимо. Вот. И даже вот такие вот, как борщи, я тоже говорил, очень хорошо то, что есть, например, какие-то кухни большие, да, стационарные, где там есть, например, повара туда-сюда, но они, как правило, только могут стоять где-то в лагерях больших. Но. А очень э, многие люди, которые стоят просто на блокпостах, и у них нету той, скажем так, кухни стационарной, да, вот, полевая кухня, у них просто-напросто нету. Это обычно делается костер, какой-то казан, там где-то кастрюлю находили, там тоже волонтеры привозили это, там какую-то треногу, грубо говоря, как Выехали на природу люди, и вот с помощью таких э, супов, борщей, то есть солдаты могут нормально питаться. Э, как скажем так э, разнообразие пищи, оно тоже очень, кстати, хорошо, потому что больше двух недель одно и то же. Вот, например, когда я был вот в начале, да, я вот когда ну там был, тогда еще не было вот этих, этих э, борщей, еще тогда, скажем так, это где-то осенью началось, а за летом летом этого нет. Вот. Я вам хочу сказать, что пища очень сильно меняет. То есть э, даже самые те супайки наши там и тому подобное. А вот, да. Хочется горячего, не всегда есть возможность там покушать горячее. То есть... Огромное вам спасибо за вашу помощь. Вам спасибо. Вы что вы для нас делаете? Мы тут спокойно Мы будем поддерживать, как сможем. Можно вас спросить, что такое национальная гвардия? Национальная гвардия, это раньше были внутренние войска ВВ, это войска подчиняются МВД, Министерству внутренних дел. Ну, МВС, милиция, то есть они подчиняются начальнику милиции, простыми словами. Ну, вот. Это то же самое подразделение, как ну, набирали раньше во внутренние войска, это тоже силовое ведомство, право, скажем так, с, с элементами правоохранительных органов. Ну, вот. То есть это, грубо говоря, те же самые люди, как военнослужащие, есть те же самые солдаты-срочников, такие же контрактники, но просто разные ведомства починить, то есть если у министерства стоит у личного состава там, например, одна задача, у внутренних войск или национальной гвардии, как сейчас, у них стоит другая задача. Но сейчас, скажем так, задачи и их и нас, э, скажем, стали воедино. Но, скажем, есть разница по вооружению, есть разница там по штатной структуре между подразделениями. Но выполняют задачи все бок о бок, скажем так и нет разницы, там стоит либо батальон территориальной обороны, подчинения министерства обороны, либо там стоит блокпост национальной гвардии. Ну, то есть, в принципе, это обычное, нормальное военизированное подразделение. Сын мы просто призваны в национальную а а а Что же такое? Национальная гвардия, я говорю, просто-напросто это тоже военное да. подразделение то есть, военизированное. Да. Только у них, скажем так... Чуть задачи, по, по, ну как по задумке, у них просто напросто другие задачи. Вот, и как у нас было вообще так априори, Министерство обороны и вооруженные силы Украины, они под внешней агрессии, а подразделения вот этой национальной гвардии, они по идее должны, вот если вот такие какие-то локальные где-то в середине страны, локальные, то есть по идее это должны делать национальная гвардия или внутренние войска и подразделения ну, МВД. Может, все-таки пройдем мир. Конечно, да и Дай Думаю, Бог, что... мы уже чувствуем с вами. Мы, мы очень -то да. рады, что вы побачили. Военнослужащие делают все, что в силах, но, скажем так, без политики, политики, как ее начали, политики должны закончить. Ее. Потому что мы сейчас не в то время, когда, знаете, политики начинают войну не в 1945 году, и военные ее тогда закончили. В данной ситуации. Для того, чтобы избежать вот этого большого кровопролития, надо садиться за стол переговоров, дать где-то может где-то что-то как-то чем-то жертвовать, для да. того, чтобы, может быть, в дальнейшем люди как-то нашли взаимопонимание и как-то с помощью мирных переговоров решить данный этап. Вам огромное

Спасибо. спасибо. you're no. no. На двох із ганькою один бронежилет і дід Петро позичив нам німецький кулемет. Ми всі груді не задулимо український наш кордон.